друзья! Еще раз рада приветствовать вас на нашей татарской секции, посвященной путям православия среди восточных тюркских народов, и сердечно благодарим за участие. Как я уже отмечала в приветственном слове, мы проводим уже 8-ю православную татарскую конференцию, посвященную проблемам православных татар, 7 из которых прошли в рамках международных рождественских образовательных чтений. То есть уже 7 лет подряд мы встречаемся и работаем на этой площадке. На предыдущей конференции были поставлены следующие задачи: знакомство друг с другом, объединение, свидетельство представителей восточных культур об их выборе Иисуса Христа Гассиня Сиха, осмысление возможности святого крещения с родными восточными именами, учитывая уже укоренившуюся в Русской Православной Церкви традицию крещения по святцам, организация и функционирование приходов восточной традиции Русской Православной Церкви для народов с иной культурой, божественной литургии на татарском, башкирском и других языках, элементы восточного этикета и благочестия в православном богослужении, развитие православного татарского искусства и иконописи и шамаиля, организация специальных духовно-просветительских центров, способствующих сохранению культуры восточных народов и укоренению их в православии в соответствии с концепцией миссионерской деятельности Русской Православной Церкви и апостольского принципа церковной рецепции культуры. Я перечислила некоторые основные темы, которые мы обсуждали в работе нашей конференции секции рождественских чтений за 7 лет. К сожалению, придется признать, что из сказанного мы продвинулись, но незначительно. На первой конференции, прошедшей в рамках чтений, мы обсуждали необходимость сотрудничества и дружбы православных татар разных регионов – Кряжского Татарстана, Башкортостана и Дагайбака. Несмотря на неоднозначные реакции части республиканских кряжских активистов, мы сохранили христианскую любовь между друг другом и наладили взаимодействие. Поэтому особенно благодарю в очередной раз приехавшую к нам на конференцию кряжских священников из Татарстана. Много внимания было уделено вопросу объединения православных татар в общины. В первую очередь их образование предполагалось в местах компактного проживания татар и мегаполисов, так как татары – один из самых урбанизированных народов. Прежде всего, речь идет о таких регионах, как Москва, Санкт-Петербург, Татарстан, Башкортостан, Чувашия, Мордовия, Кировский, Красноярский края, Нижегородская, Рязанская, Пензенская, Ульяновская, Оренбургская, Тюменская и другие области. Предполагалось взаимодействие с епархиальными миссионерскими отделами. В этих регионах значительное количество прихожан татары. Активные православные татары совместно с приходскими и епархиальными штатными миссионерами могут организовать проведение молебнов на родном языке, традиционных трапез, меджлисов, изучение родного языка и многое другое, что могло бы положить начало общинной жизни людей со схожей историей личного прихода к вере во Христа и общими проблемами, прежде всего во взаимоотношениях с родственниками, не принявшими их